Я всегда уходила легко. Говоря напоследок серьезные фразы, делала вид, что все хорошо, а внутри давала себе приказы. Чтобы дальше не было больней и не рыдать от любви в одиночку, я всегда уходила, пока не стало сложней и пока ты не вошел в привычку. Пока я могу трезво решать и видеть, что нет у нас продолжения, я буду тебя покидать без эмоций и без сожаления. И если действительно все было так, я не писала бы сейчас эти строки. Я всегда уходила легко. Мне казалось так. Нет сожаления, но чувства жестоки. И улыбаясь всегда и всему, это не значит, что все внутри тихо. И решение уйти я снова приму. Для меня это правильный